Задумывался ли ты когда-нибудь, что делает связь между партнерами по-настоящему незабываемой? Дело не только в физической стороне, все гораздо глубже, в понимании желаний, эмоций и потребностей друг друга. Сегодня мы поговорим об искусстве истинной близости не через действие, а через эмоциональную связь, взаимное уважение и доверие. Добро пожаловать, воины духа! Мы здесь, чтобы укрепить свой внутренний мир, развить терпение, смелость и понимание. Истинная сила не в выносливости, а в способности открыть свое сердце и построить гармонию с другим человеком. Когда два человека действительно слушают друг друга, когда они честны и внимательны, их связь становится нерушимой. Цель — не контроль, а единство. Не совершенство, а искренность. Чтобы твой партнер чувствовал любовь в каждом моменте, начни с внимания. Слушай внимательно. Замечай мелочи. Проявляй заботу в поступках и словах. Эмоциональная близость растет, когда оба партнера поддерживают и ценят друг друга. Доверие рождается там, где нет страха быть осужденным или непонятым. Именно тогда оба чувствуют себя в безопасности и значимыми. Каждый человек уникален. Понимание того, что делает твоего партнера счастливым эмоционально, умственно и духовно, может сильно укрепить ваши отношения. Когда вы открыто говорите о чувствах и потребностях, вы создаете атмосферу тепла и честности. Через эмпатию и доброту отношения становятся глубже. Помни, любовь — это не игра во власть, а путь к пониманию. И только те, кто достаточно смел, чтобы оставаться искренними и заботливыми, смогут испытать ее настоящую красоту. Жизнь полна загадок и открытий. Не переставай исследовать, учиться и расти вместе. Ключ к по-настоящему глубокой связи — не только страсть, но доверие, поддержка и взаимное уважение.